несколько недель видела вместо себя в отражении старуху. Дошло до того, что она начала бояться зеркал. Но самое главное, девушка чувствовала себя все хуже день ото дня. Врачи уверяли, что все в норме. И тогда Ира решила обратиться к бабушке. Здравствуйте. Сколько тебе лет? 26. Садись. Я думала, все 80. Я потому и приехала. В последнее время чувствую себя как старуха. Что со мной? Дай-ка руку. И правда молоденькая. А худенькая какая. А пульс так и шустрит. Тук-тук-тук-тук. Уморить себя хочешь? Да я просто… У меня жених Никита. Он тренер, спортсмен. Не могу же я. За ним знаете, как девчонки увиваются? Опасность тебе грозит большая. Старость возле тебя ходит, соки из тебя тянет. За твой счет молодеет. Что? Кто-то молодость твою забирает. Слышу только тук-тук-тук-тук. Счет идет. Часики тикают. Сердце стучит, годы бегут. Ищи среди пожилых, из тех, кто рядом. А как же я пойму, кто это? Злодейка скоро себя выдаст. Как найдешь ее, сразу ко мне приезжай. Надо понять, как она это делает, пока не стало слишком поздно. Ты прям реально к Олимпиаде готовишься. Я раньше по 10 бегала. Сейчас только 2. Упадок сил какой-то. Но форму терять нельзя. Да. Привет, Ян. Ириш, у меня сейчас индивидуалка. Потом я весь твой. Вы что, вместе? Ты молчала? Теперь я понимаю, почему ты спортом занялась. Ну, надо же соответствовать. Смотри-ка, это у нее, что ли, индивидуальная тренировка? Да-да-да. А кто это? Марина. Она здесь каждый день бывает. Кстати, раньше только танцами занималась, а теперь к твоему Никитке ходит. Кстати, я уже не раз замечала, что она вокруг него вьется. Реально проходу не дает. Вот стерва. Да ладно, забей. К тому же она для него старовата. Нашла к кому ревновать. В этот момент Ира вспомнила слова бабушки о том, что злодейка себя выдаст. Может быть, Марина и есть та старуха, что отнимает ее молодость и красоту. Ира решила присмотреться к ней повнимательнее. И что у нас тут происходит? Ир, ну же тебе сказал, еще полчасика и все. Марина, простите, как вас по отчеству? Можно без отчества. Нет, ну что же, я с людьми старшего возраста только по имени-отчеству. Ир, отойдем. Ир, ты чего творишь, а? Ты зачем на мою клиентку набрасываешься? А чего она тут все время ходит? Она сюда заниматься ходит, ясно? И вообще, что это за сцена ревности, а? Мы так не договаривались. Просто ты ведешь себя, как будто бы у тебя нет никакой девушки. Я просто стараюсь быть милым с клиентами, понятно? Все, и давай бросай, завязывай с этим. Может, после сходим куда-нибудь, а? Ну ладно, извини. Я действительно переборщила. Сейчас, секунду. Бабушка с вами. Алло, да, бабуль. Да, я уже заканчиваю. Все, скоро буду. Слушай, извини, сегодня не получится. Продолжаем? Ира после смерти родителей жила с бабушкой. Ангелина Степановна была для Иры самым родным человеком. Ну как ты? Да, сердце барахлит. Как встану, так в глазах темнеет. Давление, наверное. Вон, погода-то меняется. Врача вызывала? А что тут врач-то сделает? От старости лекарства нет.
Ой, зажилась я, старая бабка. Ну, бабуль, ну что ты такое говоришь? Тебе еще жить и жить. Ты у меня самая любимая. Роднее тебя у меня вообще никого нет. Ой, да вот выскочишь скоро замуж. А старики кому нужны, никому. Упорхнешь и все. Ну, никуда я не упорхну. Так, что на ужин тебе приготовить? Рисовую кашу, которую ты любишь, сделать? Да делай, что хочешь, мне все равно. Я не привередливая. Не упорхнет она. Да что, думаешь, я не понимаю, что ли? Сама в отпуске. А целыми днями пропадаешь где-то. Бабуль, ну хватит уже причитать. Как нашла своего Никиту. И все. На бабушку-то и наплевать. Пропусти-ка меня. Да, я лекарство забыла выпить. Принеси-ка мне их на кухню. Вот видишь, склероз какой. Несу. В тот день Ире впервые стало страшно находиться рядом с родной бабушкой. Ее мучила догадка. Неужели самый родной человек забирает ее молодость? Следующую ночь Ира согласилась провести у Никиты, но страх сковывал ее даже в объятиях любимого. А можно немного внимания, а? Никит, ну прости. Ну, я не знаю, у меня стресс, наверное. Что с тобой происходит, а? Ты в последнее время какая-то странная. Да я не знаю, сил совсем нет. Давай мы сегодня поспим, а завтра я буду в норме. Вот ты как только с бабушкой посидишь, так тебя не узнать. Достает она тебя, да? Слушай, переезжай ко мне, а? Ну что ты такое говоришь? Ну как я перееду? И бабушку старенькую одну оставлю. Она сама же не справляется. Ну, хочешь, сиделку наймем? Я могу оплачивать. Правда? Да. Чего такое? Сейчас. Сердце кольнуло. Может, врача вызвать, а? Да не надо. А ты была у нашего врача в фитнес-клубе? Да была. Сказала, что все в порядке. Так. Кстати, она мне какие-то витамины прописала. Где они? В сумке в моей. Вот в этой? Сейчас. Так, давай я воду принесу. Галина Ивановна очень неопытный врач. Ира вспомнила слова бабы Нины, что очень важно понять, как именно у нее забирают молодость. Может быть, всему виной таблетки, ведь их прописала врач в преклонном возрасте. Ира снова приехала к нам, чтобы поделиться с бабушкой своими догадками. Нашла злодейку. Ты стала стареть быстрее. Нашла бабушка. Даже 3 старух нашла. Только вот не могу понять, кто мне из них вредит. Рассказывай. Одна возле моего парня увивается. Вторая мне таблетки прописала. А к родной бабушке я уже и подходить боюсь. Как представлю, что это она. Да, я чувствую это. Но на бабушку ты зря подумала. Она тебя вырастила. Роднее вас с ней на свете нет. А я на нее подумала. А вот это вот, посмотрите, это мне тоже старуха дала, врач. Может, она? Нет, не в них дело. Другой человек тебе вредит. Про третью женщину сказать не могу. Принеси мне какую-нибудь ее вещь. Но будь осторожна. Не открывай тайн своего сердца, иначе твоя молодая кровь будет греть чью-то старость. Ты слишком открываешь свое сердце, вот и болит оно. Через него твою силу забирают. После встречи с бабушкой Ниной Ира поняла, что старуха, которая выкачивает из нее все силы, совсем близко. И эта злодейка хочет забрать не только молодость и красоту Ирины,
но еще и ее жениха. Да, да. Ириш, ты что делаешь? Да нет, ничего. Просто пусть видит, что у тебя есть девушка. Успокойся, девочка. Я просто зашла к своему тренеру спросить про жим и тягу. Все. Про жим и тягу. Про тягу определенно. На чужое не засматривайся. Команда-то еще тут. Смотрите на нее. Дамы. Брейк. Тренировка по боксу у нас будет через час. Что ты собиралась делать? Да я бы ей все патлы повдергивала. И рожу бы расцарапала. Рожа-то явно с подтяжками. Я просто зашла спросить про жим и тягу. Я бы ей такую тягу устроила. Ну все, хватит. Кроме тебя мне больше никто не нужен, понятно? Ба, ты только не подумай, что я тебя бросаю. А что думать-то? Что думать-то? Тебе свою судьбу устраивать надо. Все правильно. Я к тебе часто приходить буду. Никита сиделку нашел. Да ладно, Ириш. Главное, чтобы ты счастлива была. А Никита твой хороший человек. Он даже обо мне старой заботится. Бабушка, он очень хороший. Я с ним счастлива. Да ладно уж, иди. Иди. Ну, не могу же я тебя всю жизнь при себе держать. А то всю молодость свою при мне просидишь. Бабушка, ты все равно для меня самая родная. Я тебя люблю. Прошло несколько дней. Ире казалось, что все наладилось. Страх старости и боли в сердце отступили. Она снова чувствовала себя молодой и полной сил. Эта врачиха совсем замучила. То дай послушаю, то дай давление померяю. Сняла показания с браслета, говорит, сильные нагрузки. Выписала какие-то таблетки. А, она мне их тоже выписывала. Кстати, где твой браслет? А, я его у бабушки забыла. Ну так нельзя. Прошлую тренировку пропустила, сейчас без браслета. Его же нужно носить постоянно, он пишет данные. Да знаю. Просто у меня за это время все так в жизни поменялось. Ну давай рассказывай, что там у тебя новенького. Ну, я переехала жить к Никите и не жалею. Он такой заботливый. Представляешь, свежевыжатый сок в постель. И, кстати, в этом деле он тоже крут. Верю на слово. А как поживает старушка-соблазнительница? Марина? Я ее в прошлый раз так отшила, что она теперь на всю жизнь запомнила. Не все старушки-одуваны, как кажутся на первый взгляд. Встречаются и ведьмы. Как бы она мстить не начала. Все, я побежала. Не забудь на следующую тренировку браслет. Давай, пока. Пока. Прошло еще несколько дней. Состояние Иры ухудшилось. Она вспомнила про просьбу бабы Нины привезти вещь Марины и решила найти ее как можно скорее. Но Марины уже давно не было в клубе. Кто она? Старая Грымза. Можно полегче, а? Ты уже Марину так напугала, что она перестала на тренировки приходить. Ты чего, Ир? А? Что с тобой? Да сердце опять болит. Ну что ж ты себя так изводишь, Ир? Зай, может, ты поедешь домой, отлежишься, а? Тут ты просто на почве ревности уже помешалась. Сплавить меня хочешь? Да нет, ну успокойся, а. Слушай, Марины сегодня нет в клубе, и когда она будет, я не знаю. И знать не хочу, ты слышишь меня? А? Ир. Жди меня дома, а я скоро приду и… Ира поверила Никите и отправилась домой. Но, выйдя из фитнес-клуба, она столкнулась с Яной. Привет. А ты куда собралась? У нас же тренировка. Да что-то я сегодня неважно себя чувствую. Пойду домой полежу. Ну хорошо. Береги себя, чтобы завтра была как огурчик. Ладно, спасибо. Пока.
Встреча с Мариной подкрепила подозрения Иры. Теперь она была уверена, что жених изменяет ей. Ира решила вернуться в фитнес-клуб, чтобы застукать Никиту с Мариной и положить конец обману. Ира пыталась разыскать Марину и Никиту и столкнулась с врачом фитнес-клуба. Ирочка, что случилось? С вами все в порядке? Да, все в порядке, просто перезанималась, наверное, неважно себя чувствую. 5 минут и отдых. Еще 5, еще пауза. Ну, ты же знаешь, в спорте главная регулярность. И будешь как подружка твоя Яночка, ягодкой в 50. Что? Я не 50? Вы ничего не путаете? Да нет, что я могу путать? Вот ее карта. Ой, может, я зря сказала, но вы же подруги. Так ты правда ничего не знала? Ну, извини, мне надо спешить. Ира была ошарашена новостью, но сейчас ее больше беспокоило другое. Ирина не сомневалась, что ее жених сейчас с Мариной и хотела как можно скорее отыскать их. Никит! Яна, ты? Ир, я думал, ты домой шла, ты не волнуйся, я сейчас все объясню. А это, наверное, индивидуальная тренировка, и я все не так поняла. А ты знаешь, что я не 50 лет? Да не слушай ее, она чокнутая. Это она, старуха! Да пусти меня! Ира, успокойся, все. Прости меня, ну дурак я. Но ты в последнее время тоже не подарок, знаешь. Зациклилась на возрасте, изводишь ревностью, вот и получилось так. Вернулась. Слышу. Тук-тук-тук-тук-тук. Счет идет. Дни твои считает. Дай-ка руку. Что это? Через это старуху силы твои качала. Тебя в старуху превращала, чтобы самой молодеть. С каждым ударом сердца напитывалась, а ты чахла. Да, это Яна. Мы с ней в фитнесе познакомились. Это же она мне кардиобраслет подарила. Я сначала на Марину подумала. Даже ее вещь принесла. Вы же сказали искать среди пожилых. Откуда же я знала, что я не 50? Думала, мы с ней ровесницы. Не одна ты от Яны пострадала. Расческа эта принадлежит молодой женщине. Нет, не молодой. Марине 50. Не 50, а 30. Из нее Яна эта тоже силы через браслет тянет. Но Марине помочь уже нельзя. А ты еще можешь освободиться. А как же Никита? Яна спала с ним? У Никиты она тоже силы тянет? Оставь их. Ни с Яной, ни с Никитой больше не встречайся. Тогда твое здоровье поправится. А если будешь с Никитой, состаришься и умрешь, и года не пройдет. Но я люблю Никиту. Выбирай. Или здоровье, или любовь. Ну, неужели ничего нельзя изменить? Тебя может спасти человек, который тебя очень сильно любит. Если он браслет наденет, то пожертвует ради тебя и силами, и здоровьем. Ира снова переехала от Никиты к своей бабушке. Неделю Ира не отвечала на звонки жениха, но Никита не отступал. Он пришел к Ире домой, надеясь на примирение. Ириш, ну сколько можно злиться? А? Да не было у меня ничего с ней. Не было. Ну, перемкнуло что-то. Ну, прости, пожалуйста. Я тебя люблю. Мне никто больше не нужен. Ты слышишь? Ирочка. Никит, я была у ясновидящей. Она мне сказала, что нам не нужно с тобой видеться. Мне надо выбрать либо любовь, либо жизнь, красота и здоровье. Да что за ерунда, а?
Это не ерунда, Никит. Вот видишь этот браслет? Мне его Яна подарила. И с помощью него она из меня все силы тянула. Если ты веришь в это, выкинь его и все. Ну нельзя, Никит, это не поможет. Нам просто опасно быть с тобой вместе. Если только человек, который меня любит, не наденет этот браслет и не пожертвует ради меня своим здоровьем. Так давай я его надену, давай. Я все равно в это не верю. Уходи. Давай я тебя провожу. Бабуля, ты давно тут стоишь? Да нет, только подошла. Чайку попила, а вот сейчас телевизор хочу посмотреть. Ну, давай садись, а я сейчас Никиту провожу и к тебе подойду. Хорошо. Ой. Ой. Ну, До свидания. до свидания. Девочка моя. Через 2 месяца Ангелины Степановны не стало. Только после ее смерти Ира узнала, что она специально надела злополучный браслет, чтобы спасти внучку. Ира и Никита снова вместе. Теперь здоровью Иры ничего не угрожает. Бабушка говорит, новомодные гаджеты опасны. Популярные кардиобраслеты, умные часы, пульсометры, тренажеры – все они фиксируют данные организма. А ведь стук сердца – это ключ к вашим жизненным силам. Зная ритм сердца, можно украсть молодость и красоту человека. Если вы носите такой браслет, прикрывайте его длинным рукавом и ни в коем случае не показывайте посторонним.